Так очень коротко и просто о проблемах. Мы очень часто неправильно поступаем, неправильно решаем, неправильно взаимодействуем с проблемами. У проблем политика очень простая, то есть режим работы и так далее. Что своего рода вот вы попадаете вот под некоторый резон и под некоторую санкцию, ну, ограничение проблем, да, то есть некоторый такой ринг. Соответственно, победа и Олимп у проблем один. То есть, если вы оказались в проблемах, значит, вы уже заранее, работая над ними, действуете по их правилам, то есть уже как-то все предопределено. То есть предопределено решение, предопределен выбор, конкретная конгломерация каких-то структур в плане выборов и решений. То есть, например, вы такой человек, и, соответственно, у вас есть такая-то проблема. Чтобы решить, нужно сделать конкретные действия. В этом-то и заключается, что проблема. Или для того, чтобы выйти из этой проблемы, нужно сделать конкретные действия, или требуется что-то от вас, или вы должны требовать что-то от чего-то, что-то получить, как-то измениться. То есть в этом и есть вроде бы проблема. На самом деле, первое, что нужно делать, это выходить из так называемых санкций, то есть выходить из того места, того присутствия, того времени, так сказать, где действует эта проблема. То есть из мест, где это работает. Почему? Потому что, в принципе, самое важное – это выйти из политики и ринга, где любая проблема в принципе это уже отработанная, так скажем, такая сила очень мощная, отработанная, очень подпитанная, как бы нокаутирующая даже часто. И поэтому вам нужно выйти, то есть в то место, в то присутствие, где вы не подвластны, то есть где вы уже разглядываете как минимум свое тело у какие-то категории своего времени, не под проблему. То есть там, где она не давит, там, где нету ее требований, расчета, то есть всего того, что необходимо проблеме, в принципе. То есть все, что она подпитывает, имеет доступ, лазейку к вам, к вашей личности. То есть, допустим, то, что проблема знает, кто вы, где вы, как вы живете, чего вы имеете, не имеете, как вы имеете, не имеете, когда. И, соответственно, на этом и строится блок, то есть проблема. А чтобы видеть проблему, нужно сменить места, во-первых, действий проблемы, во-вторых, скажем так, то есть саму пробку, место присутствия пробки. Это что там говорить? То есть в первую очередь, получается, нужно не подпитывать ее. Но чтобы не подпитывать, нужно знать конкретные цепи и структуру того, как она подпитана, того, как она завязана, зацеплена и безраздельно работает в том, что вы, куда бы вы ни перешли, она так или иначе, упоминание о ней остается. Шавкат об этом когда-то говорил очень просто, не мне, но ребятам. Я помню, что очень так было, что поменяйте там просто на время там место жительства или еще что-то, то есть проблемы меняются. На самом деле любая политика побед и поражений, проблем и каких-то наоборот резко удач, это совпадение очень часто некоторых, опять же, уровней, этапов, балансов и резервных состояний, спящих состояний, которые резко пробуждаются в так и той или иной подпитке. То есть личность, то есть какие-то критерии совпадают, и, соответственно, выводится некоторая схема, формула, которая раз, и она появилась. В первую очередь, это перестать подпитывать, это перестать находиться, то есть где она сконцентрирована, то есть понять, как вы в принципе, и она соединена. Естественно, часто мешают излишние эмоциональные ощущения и излишние привязки, так называемые ментальные, там, да, но на самом деле больше всего привязана аналитика еще, прежде всего, потому что ваш личный анализ, такой, который именно тесно связан цепями и оковами с вами лично, реакциями, то есть когда вы конкретно подпитываете или очень долго, то есть как-то история к этому шла, да, что как-то она собралась, нашла вас, соответственно, место, где вас это нашло, место надо знать и помнить, где это в принципе стало доступным, то есть откуда, как это место, которое вас нашло и соединилось с этой проблемой, о вас узнало, ну и тому подобные вещи. Причем важно не избегать проблемы, важно не еще что-то, просто не подпитывать, просто зачастую чем-то более мощным, более важным, более серьезным, более мотивирующим и более не менее, так скажем, вроде бы проблемным, то есть таким же очень жестко, то, что вас цепляет, но при этом не таким, скажем, не таким проблемным. Ну, то есть, можно даже сказать, найти ту же самую проблему, только осознанно, самостоятельно, которую вы давно забыли, но вдруг у вас резко появилась, и войти в это положение, пригрузиться. Ну, причем, опять же, зная, где живет эта проблема тоже по-своему. То есть место жительства, то есть все типа, ну осознанно запустить, то есть не такую какую-то опасную, не такую, возможно, то есть давящую, более просторную проблему там и так далее. Соответственно, в принципе, очень часто на самом деле, когда вы делаете нечто третье из третьего или третье из двух, очень часто меняется сама математика
меняется самопереживание, меняется само... То есть меняются очень многие вещи, которые подпитывают и которые создают. И которые создают проблемы. Ну и самое важное. Никогда не старайтесь решить проблему по ее правилам. Чаще всего. Потому что таким образом вы еще больше, когда вы пытаетесь в ней разбираться на ее же месте, на ее же правилах, на ее же возможностях, вы еще больше проигрываете, подпитываете, расширяете ее, соответственно, дергаете, провоцируете и оставляете некоторую историю, хвосты так называемые, которые, соответственно, будут цепляться, проявляться, возвращаться и в какой-то форме трансформироваться уже с этими знаниями о вас в следующей среде. Или когда-либо находя для того, чтобы соединять. То есть некоторое, скажем так, влияние среды, вот вы одной с другой. То есть когда вы слишком долго доступны на другой, то, соответственно, так или иначе, любые связанные какие-то закономерности связываются с новой средой, находят ее и либо трансформируются, либо нет, зависимо от того, насколько вы по-настоящему сильно связаны с следующей средой, личность, какая ваша осталась, окружение, математические закономерности самой жизнедеятельности, место жизнеобеспечения и место жизнедеятельности. Ну и плюс другие социально активные моменты, навыки, формы и проявления. Но вообще самое важное, чтобы проблем не было вообще, нужно понять, что такое просто, что вы как бы по природе своей, то есть сама по себе природа, любая, она предприниматель. И, соответственно, любой человек, который прежде всего не просто там какой-то гражданин, фамилия, имя, отчество там, да, то есть это предприниматель. Посмотрите, как действует природа, и больше лет, чем вам в паспорте. Тем не менее, ее входы, выходы из ситуаций, ее решение жизненно важных процессов, моментов намного мощнее, намного историчнее, подпитаннее, взрослее, стратегичнее. И, в принципе, они инициативнее. То есть проблема создается как некоторый уровень, то есть этап, как лестница для того, чтобы достигнуть какой-то крыши или этажа. Соответственно, как экзамен от самой природы. Сама природа – это история высокого предпринимательства. У нас, конечно, проблема – это как бы инициация, такая инсценировка предпринимательства. Соответственно, от каких-либо сил, ситуаций и других подобных структур, либо от вас, либо сочетания, комбинаций и тому подобных взаимодействующих закономерностей, людей и тому подобных, опять же, вещей. Поэтому думайте и просто как бы старайтесь понимать политику вот этих вещей, то есть подпитывать и предпринимательство, будьте предпринимателем.